Незважаючи на холод, у Слов'янську розпочався ямковий ремонт доріг. Його виконує комунальне підприємство «Благоустрій». Використовується техніка, яка була раніше придбана за кошти місцевого бюджету та знаходиться на балансі КП «Водозниження». Фрезой мы вырезали. Сейчас у нас есть два рециклера. Один вы видите прямо в работе. Он работает. К сожалению, у нас тот каток, который нам передало предприятие, но он 50-х годов. То есть мы его больше ремонтируем, чем им работаем. Справляемся виброплитами, где есть возможность недалеко, то укатываем нашим старым катком. Наразі роботи виконуються на вулиці Корольова. У подальших планах ремонт перетину вулиць Торської та Університетської та інших найбільш небезпечних ділянок міських доріг. Именно большие участки, те, которые у нас провалены, или в связи с выполнением водоканала или теплосети на дорогах, какие-то дороги, которые у нас выполняются, ремонтные работы, соответственно, они за собой никто никогда не стелит асфальтовое покрытие. Поэтому вот именно вот эти участки и закрывает у нас коммунальное предприятие «Благоустрой». А у нас их довольно много таких участков. Комунальники кажуть, що ремонтуватимуть дороги до тих пір, поки дозволяють погодні умови.